Деннис Ллойд Мартин, американский ребенок, пропавший 14 июня 1969 года в национальном парке Great Smoky Mountains в штате Теннесси в возрасте 6 лет. Поисковые работы были самыми масштабными за всю историю парка, в них было задействовано около 1400 искателей на территории площадью 56 квадратных миль. Деннис Мартин, шестилетний житель Ноксвилла, вместе со своим отцом, дедом и старшим братом посетил национальный парк Great Smoky Mountains в выходные, посвященные Дню Отца, в 1969 году. Поездка в лагерь была семейной традицией для Мартинов. Семья отправилась пешком из Кейтс-Коув в Рассел-Филд и остановилась на ночь. На следующий день они отправились в Спенсфилд, недалеко от Апалачской тропы, где планировали провести ночь. Мартин исчез 14 июня в 16 часов 30 минут, собираясь удивить взрослых своим братом и другими детьми из отдельной семьи, с которой Мартин разбил лагерь. В последний раз его видел отец, который спрятался за кусты, намереваясь удивить взрослых другими детьми. После того, как он не виделся около 5 минут, и когда все другие дети вернулись в лагерь, его отец забеспокоился и начал его искать. Его отец пробежал по тропе почти 2 мили, пока не убедился, что дальше не пройти. Через несколько часов они обратились за помощью к рейнджерам службы национальных парков. Местность, где исчез Мартин, отмечена крутыми склонами и оврагами. В этом районе обитают такие дикие животные, как медвежьи змеи, медведи, дикие кабаны и рыси. Вскоре после исчезновения Мартина разразился ливень. За несколько часов выпавший 3 дюйма, 7 сантиметров 6 миллиметров, дождя, который размыл тропы и вызвал наводнение ручьев. Температура воздуха в ночь на 14 июня упала почти до 10 градусов. Поисковые работы, в том числе отдельные поиски Национальной гвардии и спецназа, не обнаружили никаких следов. Сильные дожди в течение первого дня затрудняли поиски, а на следующий день сильный туман. В поисках участвовало до 1400 человек, что потенциально могло скрыть возможные улики. В этом районе были обнаружены следы, но они были отклонены как следы Мартина и, по мнению представителей парка, оставлены бойскаутом, участвовавшим в поиске. Следы размером с ребенка вели к ручью, где и исчезли. Следы указали, что одна нога была босиком, а другая – в оксфордской или в теннисной обуви. Смотритель парка на пенсии и писатель Дуайт Макартер считает, что отпечатки, вероятно, принадлежали Мартину, поскольку следы не принадлежали к группе, и никто из бойскаутов не занимался поиском босиком. Также были обнаружены туфли и носок. К 22 июня было покрыто 56 квадратных миль земли. Более 1000 поисковиков продолжали поиски до 26 июня, когда поиск был сокращен. Поиск был официально закрыт 14 сентября 1969 года. По состоянию на 2020 год это все еще самый крупный поиск в истории национального парка Great Smoky Mountains. Отец Денниса предложил вознаграждение в размере $5000 США, что эквивалентно 34 859 долларам в 2019 году за информацию. Экстрасенсы, в том числе Джин Диксон, предлагали улики, но ничего не нашли. Спустя несколько лет охотник за женьшенем заявил, что обнаружил разбросанные останки скелета маленького ребенка в большой лощине Тремонт. Он держал находку при себе до 1985 года из-за опасений, что его накажут за незаконный женьшень. Последующий поиск ничего не дал. Неудачный поиск Мартина заставил службу национальных парков пересмотреть и изменить свою политику поиска пропавших без вести. Существуют 3 основные теории о том, что случилось с Мартином. Во-первых, он заблудился и погиб в результате облучения или по какой-то другой причине, вероятно, в первую ночь. По мнению представителей парка, это наиболее вероятная теория. Во-вторых, на него напал голодный медведь, или, что менее вероятно, дикая свинья, и унес его. В-третьих, он был похищен и кем-то увезен из парка. Его отец был сторонником третьей теории. В тот день, когда Мартин исчез, турист Гарольд Ки и его семья услышали ужасный, тошнотворный крик, и вскоре после этого стали свидетелями того, как по тропе бежал волосатый мужчина с чем-то перекинутым через плечо. Парк Рейнджерс и Федеральное бюро расследований пришли к выводу, что не было достаточных доказательств, чтобы связать это наблюдение с исчезновением Мартина, особенно с учетом того, что Ки был замечен примерно в 5 милях от места исчезновения Мартина. Это произошло через некоторое время после исчезновения Денниса.
Семья также добавила, что у человека в лесу было что-то на плече, хорошо заметное красное, цвета рубашки, в которой был Мартин в тот день, когда он пропал без вести.